Сегодня я буду играть в War Thunder Mobile. Недавно вышло обновление, где можно летать на самолетах. Сейчас я сниму, как играется. Я апнул 10 уровень и получил новый танк. Пока имеем только 3 самолета. Более новые надо покупать за настоящие деньги. Много кашляю. Это неплохо. Подождите, я включу, когда уже начинается. Давайте начнем. Имеем 3 самолета: американец, немец и совет. Давайте идти по порядку. Имеем здесь вот так шасси опускается. Надо, конечно же, убрать. Но я уберу, выпущу критический случай. Начинаем миссию бомбардировка. Ты не пройдешь. Вот. Я не падаю. Я живой, тупица. Какой я разбился. Я живой. Говорят, Славик разбился, а я живой. Что это за фигня? Начинаем работу. Так, надо, главное, равновесие держать. Мне все клонит. Дальше у нас бомбардировщик. Кстати, добавили сделать заднее сальто. Смотрите. Остался один. О, вижу. Главное выжить.
Или последний. Заколки. Есть. Блять, не идти. Готово. Последний удар. Второе место. Ну, как видите, пока имеем только 3 самолета. Ну, поедем на танках. Сегодня я попытаюсь хотя бы открыть Т-10А. 5-й уровень прокачки просит. Если удастся, так откроем. Ну, в бой. Я сейчас испугался. Захватили точку. Я имею пока что только один танк, при этом я лучше сейчас задонатим мне, ну, чтобы иметь хотя бы 3. Так. Мне хватало только на 1 раз. При этом лучше сейчас я... Не знаю, что качать, но давайте
скорострельность. Это все. Имеем пока что вот так вот. Ну, я рад, что добавили самолеты. При этом будет теперь 2 рубли, типа War Thunder, танки, корабли, самолеты. Да как? Мне же попасть нельзя же было. Те же так. Почему они там боеприпасы установили? Еще раз. Когда слабо сейчас играем. Я должен, потому что я не смогу заработать на шестеренки. Блин. Идеально уничтожен.
ожидал. Еще раз. Я уже дорогой танк, я там сейчас прокачаю экипаж. А, не? Ладно. Одна точка. Как? В гусеницу куда-то. Довозит слишком отлично. Захватили точку. На руки холод. Не знаю даже, что сказать еще. Она в бой. Все. Кстати, чтобы пробить вот этот танк, надо стрелять сзади, либо куда-то перед крышкой. Щеки, считай. Щеки башни. Таким образом вы его пробьете. А если вы сзади, так стреляйте всегда в этот лючок. Сзади. Вот этот. Союзные войска захватили точку. Да как? Он что ли? Не спереди. Зачем так много снарядов? Не понимаю, зачем они так много снарядов разложили в этот танк. Это не танк, а камикадзе какой-то.
нефти. Большое спасибо. Ремонтируюсь. Нужна поддержка. Почему? Союзные войска захватили точку. Ладно, давайте пока на этом закончим. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и ждите новых роликов. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.